В ночь с 19 на 20, где-то порядка, наверное, в 3-4 часа утра пришла информация о растущей подпитке на одном из наших источников теплоснабжения. Это именно на ТЭЦ на нашей. Вот. Но подпитка дошла до определенного уровня, конечно, ТЭЦ с этой подпиткой справляется, с трудом справляется, но отключений пока городских нет, ни одного дома, ни одного социального учреждения отключено. Но ситуация требует вмешательства. Почему? Потому что дважды мы проводили гидравлику по магистральной линии от ТЭЦ. Вот, дважды выдерживал вот этот участок, имеется в виду. У нас были повреждения в разных местах у 6-й камеры, там, да, вот, в летний период времени, где заменили мы сразу и часть трубопровода. А вот здесь гидравлику, этот объект, вот этот участок протяженностью, вот, буквально там, может быть, повреждение, может, 4 метра, может, 2 метра, где-то трещина появилась, вот и все. Вот. Он выдерживал обе гидравлики, хотя нагрузка давалась должная, давалась по параметрам выше рабочей нагрузки обычной, но гидравлика держала. Значит, и вот с этого периода, с растущей подпиткой, решили мы, все-таки долго думали, каким образом входить, мы только входим в зимний период, поэтому делать что-то надо. Вот, и мы решили как бы вскрыть, хотя бы найти тот участок, где повреждено. Сегодняшние мероприятия, которые проводили, они первый этап прошли, дошли до плит, убедились, что вот в том месте, где мы вскрыли участок асфальтово-бетонного покрытия, которое у нас на красных печатках положено новое, мы убедились, что место прорыва где-то здесь, но большой объем воды, утечки, которые теплоносители, мы решили таким образом поступить. Мы не будем останавливать ни один объект от теплоснабжения до понедельника. В понедельник мы еще раз вернемся к этой теме и посмотрим, каким образом нам в инженерном плане быстро, скоротечно эту работу провести, как бы, да, вывести из аварийного режима. Но пока город остается вот в режиме в таком теплоснабжении 100%. Но делать это надо, потому что износ наших тепловых сетей, всех, и магистральных, и квартальных, и большей части внутридомовых, он у нас запредельный. Понятно, что с таким положением мириться нельзя, но вот в прошлый летний период в плане подготовки много сделано по магистральным, много сделано и в начале сезона, и в период летний по квартальным сетям, но такие случаи у нас появляются ежегодно. Ежегодно мы уже видим, что износ сетей и их перекладка на новые сети, конечно, будет в скором времени все необходимо.